Да, вот мой табурет, это все такое. Да, кстати. Вот это наши рынки. Крыса, короче, такой просто чуть-чуть хочет спрятаться. Увидела открытую дверь, и мы решили туда очень быстро оделись, собраться и Сейчас я вам покажу, где мы были все это время. Мы там были. Там вот там, были. короче, под этим, по детской площадке там середина была, и там она уже сейчас промокла. Да, я думал, нормально такой маленький дождь будет, да? Я тоже так думал. Вот бац, и все, конечно. Надеюсь, сейчас сеть словит чуть-чуть. У соседей. Вот у нас здесь самая лучшая батарея. Вот батарея у нас здесь вот греется. И я посмотрю вот это. Данил, я посмотрю, как он там, как там его. Если я подключусь каким-то образом к соседям, и у меня будет хоть чуть-чуть интернет, то я посмотрю быстренько погоду и буду смотреть, когда она закончится. Ага. Сейчас за мной мама с крысой должна приехать. Я помню, просто осталось, что крыса. Вот, сейчас я выбегу ради вас. А вы напишите мне комментарии, как вам это видео. И лайкните это, и подписывайтесь. Короче, вообще, ну твою пофигу.